Я собираю свои шмотки, уезжаю на юг. Со мной мои пацаны и еще пара подруг. С одной из них я давно и без дороги назад. Да, я знаю ее номер, Fender C60. Да я не рокстар, но моя гитара горит. Это так просто, если ты почувствуешь ритм. Давай не бойся, и пускай провалится пол и сол. Лето, плавки, рок-н-ролл. Пошел. Поздно сдаваться, и всегда заправлять. Но здесь включили быстрый режим, и вас ловили, не хотим. Работа 24 часа, на сон хватает на полчаса. И нам страшно прикроем глаза, и помнить нас эти стиха. И вот представьте, что мы в клубе, и все танцуют локтями, и поднимайте выше руки. Какой встречи мы знаем. О боже, лагерь, лагерь, сошел с ума. А в наших бедах лагерь, кругом голова. О боже, лагерь, лагерь, здесь всегда жара. И наших бедах лагерь, самая-самая. О боже, лагерь, лагерь, я схожу с ума. В наших бедах лагерь, кругом голова. О боже, лагерь, лагерь, здесь всегда жара. И наша смена лагерь, самая-самая. Откуда я знаю? Включили танцы всегда до утра, и все отряды сходили с ума. Что будет дальше, никому не важно. Встретимся однажды, и вот представьте, что вы в клубе, все танцуют локтями. I know that I'm running out of time. I want it all. And I'm wishing they stop trying to turn me off. I want it all. And I'm walking on a wire, trying to go higher. Feels like I'm surrounded by clowns and liars. Even when I give it all away, I want it all.
прекрасный свет на свете. Родина моя, я люблю страна, твои просторы я люблю. From where you are, you see the smoke start to arise where they play cards, and you walk over softly, moving past the guards. The stakes are getting higher, you can feel it in your heart. He calls you bluff, he is the ace you never thought he played that much, and now it's more than all his cards you want to touch. You never know if winning this could really be enough. Take a look beyond the moon, you see the stars, and when you look around, все вышло из-под контроля. Простите, соседи, сори, домой здесь идти мотив. Все вышло из-под контроля. Простите, соседи, сори, звоните 911. Из-под контроля. Из-под контроля. Все вышло из-под контроля. Из-под контроля. Все вышло из-под контроля. Это полный разрыв, мы гуляем на 100. Это грязь, это мощь, это парень нон-стоп. Кто убил этот бит, да, мод идти на 911. Все вышло из-под контроля. Простите, соседи, сори, домой здесь идти мотив. Все вышло из-под контроля. Простите, соседи, сори, звоните 911. Наши имена в списках, это в списке blacklist. Нас сюда не позвали, мы сюда